Ребята, всем привет! Всех витаю на своем канале. Вещаю с города Днепр. Прекрасный вечер. Мы проводим этот вечер в оперном театре города Днепр. Пришли на оперу, которая называется «Хитрый лыс». Я уже видела эту оперу. Это современная опера. Коллаборация двух театров – города Львов и города Днепр. Очень яркая, такая интересная, с классным сюжетом, яркие костюмы. Можно приходить и с детками, и с взрослыми. Всем будет интересно. Зацените мой аутфит сегодняшний вечерний. Цветочки у меня есть. Кое для кого. Потом увидите. Ужасно неудобные сапоги. Хочу оставить свой отзыв. Высокий такой каблук и неудобная колодка. Но, в принципе, для того, чтобы просто выйти с машины, сесть в зале и быть красивой, для этого они идеально подходят. Прекрасно. Я надеюсь, что мы не замерзнем, потому что обычно зимой в зале достаточно так прохладно и мало кто сдает вещи в гардероб. Но я сегодня выбрала быть красивой, поэтому буду терпеть холод. Но если прям сильно замерзну, то, наверное, мы спустимся и возьмем верхнюю одежду, потому что будет еще антракт. Я думаю, будет полная посадка, уверена, полный зал. У нас третий ряд. Так что приятного нам просмотра. Если получится, поснимаю вам какие-то кусочки. Ну, если получится, не обещаю. Очень надеюсь, что поснимаю. И вам тоже приятного просмотра, как и нам. Увидимся позже. Начинается опера. Полный зал. Тихонечко. Очень много людей, несмотря на то, что Днепропетровскую область объявили карантин, эпидемия гриппа, но людей все равно много. Мы в предвкушении. Приятного просмотра. Так, смотрите, друзья. Это Иван Небесный, Лыс Макита, опера на два действия. По Одноімної поемі Івана Франка. Експертної ради, керівниця літературно-драматичної частини Запорізького академічного обласного українського музично-драматичного театру імені Магара. Тетяна Поліщук, заступниця голови експертної ради, помічниця керівника літературно-драматичної частини Академічного музично-драматичного театру імені Лесі Українки міста Кам'янського. Ігор Азаров. Режисер-постановник академічного музично-драматичного театру імені Лесі Українки міста Кам'янського. Hey, let's make a big machine. Hey, let's make a big machine. vite, vite con che Ребята, вот уже закончился спектакль, опера. Очень мне понравилось, приятные самые впечатления. Потрясающая музыка, оркестр, у меня прям мурашки по коже были. Потрясающие красивые костюмы. Артисты все молодцы. Вот, вот так, класс. Я очень довольна. Спасибо всем за просмотр ставьте лайк, напишите комментарий и всем до новых влогов. Всем пока!